Добрый день, друзья! Я очень рада вас приветствовать на моем канале. Свое утро я начинаю с того, что готовлю ПП оладушки. Все ингредиенты я вам пропишу в описании под видео. Сейчас поставила на плиту ягоды, малину и буду делать такой джем. 2 горсти ягод я пропариваю в кастрюльке с небольшим количеством сахара и кукурузного крахмала. Получается такой, как джем. К яйцам я добавляю муку. У меня здесь 50 на 50, то есть полстакана цельнозерновой и полстакана овсяной муки. Все хорошо перемешиваю венчиком и доливаю молоко. Молока, конечно, тут я наливаю на глаз, потому что я уже знаю, какая мне нужна консистенция. Если вы хотите оладушки более тонкие, то делайте пожиже. Если толстые, то, соответственно, добавляйте побольше муки. Также я добавляю сахар, у меня тростниковый. Он немного слаще, чем белый, и его надо прям совсем немножечко. Можно добавлять какой-нибудь сахарозаменитель, типа меда или фитпарад какой-то там продается в пакетах, как сахарозаменитель. Я такие, конечно, вещи не экспериментирую, считаю их нецелесообразно добавлять лично для меня. Поэтому, да, жарим на сковороде. Желательно, чтобы сковорода была антипригарная. Я наливаю оливковое масло, небольшое количество, и выкладываю тесто ложкой. Можно печь большими, типа такие панкейки, да. Можно делать маленькими оладушками, например, на одну сковороду налить 3 оладушка. И как только пузырьки появляются у нас сверху, я переворачиваю на вторую сторону. Такие оладушки очень вкусно кушать со сметаной, с джемом, с медом. Да, вообще, с чем вы любите, с тем вы можете употреблять. Они очень полезные и зарядят вас с утра энергией надолго. Так, друзья, я съездила уже на ногти, сделала себе в этот раз френч. Мне он вообще нравится, минималистичный, классический вариант, и ноготочки всегда выглядят очень аккуратные и ухоженные. Все яркое надоело, всякие украшения надоели, поэтому, да, в общем, так. Сейчас домой зайду, и мне надо заснять вам обзор про пылесос. Я уже обещала, все никак я не доберусь до обзора. Надо вам показать и рассказать. На самом деле я очень довольна пылесосом. Вкратце вам скажу, что пользуюсь, наверное, полгода. Никаких я пока нареканий вообще не вижу. Меня все устраивает. Экспресс-уборка, маневренный, никаких вам проводов, путающихся, особенно в двухэтажном доме. Это просто незаменимая вещь. Вот. Конечно, он вам не заменит там супер-пупер генеральную уборку, да. Это именно пылесос для такой вот быстрой уборки. Собрать какую-то шерсть, очень хорошо собирает шерсть, волосы, с ковров очень хорошо. У нас же лежит в зоне гостиной ковер, ворс вот такой. На самом деле он просто примятый, на самом деле большой ворс. И он очень хорошо оттуда вытягивает все волосы. Я довольна. Поэтому сейчас зайду в дом и, наверное, пообедаю, и потом вам все покажу и расскажу. В принципе, из новостей ничего. У нас просто, видите, вчера был лед, мороз, сегодня уже вода. Сегодня уже стоит вот такая грязь. И знаете, такое впечатление, что прям весна-весна. Но в нашем регионе предвещали раннюю весну. Да, что будет вот так вот все. Поэтому к вечеру, наверное, опять все это замерзнет, превратится в каток, а днем все это растаивает. Вот как вы думаете, что можно приготовить по-быстрому поесть, когда приезжаешь домой, а дома еще ничего не готово? Конечно же, кашка 5 злаков. И к ней я еще добавлю сейчас свежие ягоды. Здесь у меня черная смородина. Ароматная, невозможно какая. Малина белая, красная и ежевика.
Все со своего огорода, все натуральное, полезное. Смородина это вообще черная, обалденная. Ну, кстати, очень ароматный. Такое впечатление, что вот летом ешь. Так, в общем, мы кушать будем, а потом все дела буду делать. Также маслица возьму и булочку. Это прям я люблю такое сочетание очень. Так, друзья, в общем, смотрите, пылесос крепится на стену с помощью вот такого крючка, держателя. Естественно, рядом должны быть розетки для того, чтобы заряжать. Заряжаю я вообще после каждой уборки, но перед выбором, когда я стояла, меня пугали такие показатели, как хватает на 30 минут уборки. Вообще это неправда. Лично вот в моем случае мне хватает, чтобы пропылесосить им полностью 2 этажа. А это почти там без копеек 100 квадратных метров. Я считаю, это очень хороший показатель для его работы. Вот так вот он висит, подвешивается. Здесь вот написаны все характеристики. Сейчас я вам покажу поближе. Мощность у него 350, высокая мощность 80. Ну, то есть, как бы, да, свобода движений. Для того, чтобы нам воспользоваться, например, очень мощной уборкой, то есть кнопка вот такая турбо. Но я ей пользуюсь крайне редко, это вообще крайне редко, потому что если ее долго удерживать, то аккумулятор очень быстро разряжается, поэтому я пылесошу в обычном режиме. Сейчас он у меня уже не заряжался со вчерашнего дня. Я даже уборку проводила позавчера. Вот столько там в контейнере, смотрите, мусора. Это просто я прошлась по первому этажу, даже на втором не была. И я здесь приготовила, сейчас я повешу. Ой. Я приготовила здесь протестировать различные каши, крупы, такие как овсянка, гречка и манка. Сейчас я вам покажу, как он реально собирает данный сор с пола, ну, чтобы вам было более наглядно. Давайте насыпем в первую очередь что? Гречку, да? Вот рассыпаем гречку и сейчас я вам покажу. То есть, как видите, он ничего не раскидал, да, как бы немножко медленнее приходится вести для того, чтобы он успел все туда подхватить. Но в целом, смотрите, он вот собрал, если какое-то зернышко там осталось, ну, может быть, внутри вот этого корпуса, ну, ничего страшного. Сейчас протестируем дальше манку и овсянку. И преимущество, знаете, какое еще? Что на ручке есть вот такая кнопка, которую не надо удерживать. Можно просто удерживать, делать уборку, да? А можно нажать, и чтобы ваши руки были свободны, для того, чтобы можно было 2 руками держать пылесос. Это, кстати, большое преимущество, это очень удобно. Ну вот, как видите, на овсянку ему потребовалось больше времени, да, он немножко вот раскидал что-то, но опять же, это не критично, и это, еще раз повторюсь, что это просто экспресс-уборка, это не генеральная уборка, друзья. Так, теперь давайте манку. С манкой вообще посложнее, она такая мелкая. Ну, на самом деле, манку, конечно, он лучше собрал, быстрее. Мне казалось, что будет наоборот.
в принципе, вот и все, да? Вы видели. Причем он забит уже наполовину. То есть, если его освободить, у него, естественно, мощность повышается. Сейчас я вот пройдусь по этому ковру. Я вам покажу, сколько он соберет волос. Ну, в принципе, волос тут уже немного. Поначалу он собирал очень много. Но то, что он наматывает, это 100%. Сейчас я нажму на кнопку турбо, и вы послушаете, как он работает. Вот с этой красной кнопкой. Ну, это какая-то интенсивная такая уборка. Снимаются легко все щетки руками, свободно. Ну, в принципе, вот и смотрите, сейчас я вам поближе покажу, какие там волосы. Это еще ерунда, это еще... Поначалу он вообще, знаете, сколько мне волос собрал с этого ковра, потому что обычный пылесос вот с этого ковра, травки, он вообще у меня ничего не мог вытащить оттуда. Кстати, вот эта щетка сама вытаскивается, все промывается. Здесь вот нужна просто отвертка вот такая плоская. Вы ее поворачиваете, извлекаете, все промываете и обратно ставите. Но я делаю это крайне редко, потому что я просто вот руками прочищаю каждый раз и тряпочкой вот так влажной протираю. В принципе, и все. Сама щетка очень такая, ну, массивная, тяжелая. Правда, вот царапается из-за того, что белый цвет, видите, это учтите, будет царапаться. Потому что, ну, во всех углах все это стирается со временем. Но качеством я очень довольна. Также есть вот такие насадки для труднодоступных мест. Очень, кстати, удобная вот эта насадка узкая. В разные узкие такие щели по плинтусам очень удобно проходить. Или собирать по углам паутину. И есть вот такая еще насадка с щеткой для мебели. И также можно использовать просто вот я в автомобиле обычно пылесошу. Ну, такую обивку сиденья. Либо вот с щеткой проходить. Тут вот волосы тоже видите, волосы пособрала. Вот, щеткой. В принципе, что, больше ничего тут особо не нужно. Я очень довольна, да, им. Так, что у нас еще по комплектации, из чего состоит? Здесь вот такой основной фильтр, который он не моется. Его просто нужно будет менять. Ну, я не знаю, через сколько, как совсем загрязнится, тогда будем менять. Так, аккумулятор вот здесь, но я его никогда не вытаскиваю, прям заряжаю, висит и не извлекаю абсолютно, потому что вот здесь вот есть фильтр, который основной, вот нужно его промывать. Видите, он вот там волосы, грязь, все это промывается. И сам корпус пластиковый, то есть где собирается мусор, отсюда вы мусор просто высыпаете, и там я внутри все тряпкой промываю. И вешаю заряжать. Заряжается часа за 2 где-то. Ну, смотря как вы его разрядите. Ну, в принципе, быстро заряжается. Иногда я когда делаю уборку, да, допустим, пока что-то я мою, протираю, я прям быстренько его повешу, он подзарядится у меня еще. И я продолжаю убирать, например, внизу. Очень удобно. Поэтому он у меня разрядился, наверное, вот знаете, прям... Красная лампочка вот здесь мигать начинает, когда уже все, заряд садится. Это было только один раз за все время. В основном я ему не даю разряжаться, и мне хватает на уборку вполне. То есть, как вам сказать, после того, как он у меня появился, я свой пылесос Vitex с аквафильтром поставила уже под лестницу, в дальний угол, и я больше им вообще не пользовалась ни разу, честное слово. Поэтому незаменимый помощник, маневренный, удобный и легкий. Очень легкий. Справится даже ребенок. Вот, так что я думаю, что я ответила на основной ваш вопрос. А уж выбирать вам, покупать его или нет, я просто поделилась честно своим мнением с вами. Я надеюсь, мой отзыв был для вас полезен. Друзья, хочу поделиться с вами идеей для ужина. Я уже неоднократно делала такое блюдо. Для него нам понадобится фарш, в моем случае индейка. Картофель я начистила, ну где-то примерно 5-6 картофелин среднего размера.
Потом помидоры. Я достаю томаты замороженные. У меня 4 средних томата. Лук обычный, 1 головку. Сыр будем посыпать сверху. Ну, в принципе, и все. Можно, конечно, добавлять любые овощи предварительно размороженные или предварительно обжаренные немножечко на сковороде. Самое главное, чтобы в них не было большого количества воды. Что я делаю? Я картофель натираю такими тоненькими слайсами на терке. И на форму раскладываю картошку по дну. Также ее нужно посолить. Я добавляю красную паприку молотую. Можно, кстати, смазать сметаной, либо майонезом. Но я этого ничего не добавляла. Просто распределяю поверх картофеля фарш. Фарш должен быть предварительно посоленный. Перец также я добавляю в него. И поверх фарша я раскладываю еще слой картофеля, затем лук. Лук я нарезаю полукольцами тоненькими. Потом выкладываю томаты, помидоры, немножко их посолю. И сверху натираю сыр. Все это запекаю в духовке. Где-то при температуре 190 градусов у меня запекалось примерно 40-45 минут, потому что картофель печется довольно-таки долго в духовке, поэтому нужно это блюдо готовить подольше. Можно накрыть фольгой сначала, а потом где-то минут за 10 до готовности потереть сыром и убрать снова в духовку. Но это если ваша плита плохо пропекает картофель. У меня все с этим в порядке, поэтому да. У меня картошка осталась. Я решила, знаете что, решила приготовить картофельное пюре и решила приготовить старые забытые наши драники из картошки. То есть я натерла картофель на мелкой терке и добавила 1 яйцо и добавила немножечко крахмала, можно заменить на муку. Просто все хорошо перемешала, посолила и обжарила, как обычно, оладушки с 2 сторон под крышкой. Кстати, очень вкусно, но калорийно. Такие блюда очень калорийные, их вечером нежелательно есть. Сама я лично решила поужинать рисом. Открыла тунец, такой рубленый в банке. И съела рис с тунцом и несколько кусочков огурчика. В принципе, весь мой ужин. Так, друзья, ну что, загружаю посудомойку, поужинали. Все, вкусненькая была запеканочка. Валера оценил. Я уже, конечно, не ела. Я ела рис, как вы видели. Но я его не доела, конечно, там слишком много. И я объелась. И вот на завтра я уже приготовила фарш с луком. Наверное, утром сделаю блинчики по-быстрому. Такие фаршированные. Ну, в принципе, наверное, все. Так, я ставлю на 1:41, и вот такая у меня программа. 50 градусов, эко, в принципе, там у меня только такие тарелки, ложки, особо грязных кастрюль никаких нет. Ну, в принципе, все, будем загружать. И да, у нас есть луч в пол, кто спрашивал, обязательно, да. И после того, как она заканчивает свою программу, она вот так дверь отщелкивает, и происходит сушка посуды. Друзья, спасибо вам за просмотр. Буду с вами на сегодня прощаться. Спасибо, что досмотрели до конца, не устали. Кому что интересно, спрашивайте. Да, там, кстати, про семена. Я еще, девочки, не покупала полностью семена к посадке. Когда все куплю, обязательно, конечно, с вами поделюсь. Не без этого, я знаю, что вы это любите. И да, где-то уже, наверное, через месяц, чуть меньше, мы начнем с вами уже первые посадки цветов, семян, рассады, ну и так далее. В общем, скоро мы с вами начинаем огородный сезон. Я уже, знаете, у меня руки чешутся, потому что я так соскучилась. Вообще сидеть, конечно, зимой без вот этой работы для меня нудно. Я уже привыкла обязательно что-нибудь делать. Все, дорогие мои, обнимаю, целую. Подписывайтесь на канал, кто впервые.
И до новых встреч!